Добрался я до своего поля 6 апреля сегодня. Зацепило все-таки мои поля от соседей. На данный момент вижу продувку по участку, где будет сеяться лен. Обидно, вчера только здесь пырскал от сорняка. Здесь порядка 40 гектар. Тут вроде бы пока сильно не надуло, лишняя плодородная почва не помешает, пусть дует, раз они у нас такие умные все. Жалко, что в конце поля там 30 гектар, это у нас пшеница, то ее бы не укрыло бы. И так она слабенькая, год сложный, потрепала ее бедную. Так, закончился тот участок обработанный, пошла пшеничка озимая. Тьфу-тьфу-тьфу, как раз чисто дует мне на участок, где будет сеяться лен. Ну, пусть дует. Нам этот грунт пригодится. Ой, аж отлегло. Слава тебе, Господи, до пшенички не дошло. Вот он слева, получается, участок. Где-то недели 3-4 там назад работали по нему. Вот он и уходит грунт.